Всем привет, ребята! На связи Republic of Gamers, с вами Никита, и сегодня у нас будет очень интересный обзор. У меня на руках для сегодняшнего обзора игровой планшет ROG Flow Z13, но он совершенно непростой. И это коллаборация с Acronym. И мало того, это наша уже вторая коллаборация с этим дизайнерским бюро. Для справки, давайте, чтобы вы понимали. В 1994 году немецкий дизайнерский дуэт Микаэлы Захенбахер и Эрлсон Хью открыли в Германии свою независимую дизайн-студию, в формате которой ребята продуктивно работали со многими известными брендами. Но в 2000 году дизайнеры решили создавать одежду направления techwear под собственной маркой, и студия была реорганизована в небольшую компанию под названием Acronym. Так вот, предыдущая наша совместная работа была сконцентрирована на устройстве ROG Zephyrus G14 Acronym. И это был, на самом деле, потрясающий ноутбук. Если кто-то помнит или, быть может, кто-то купил себе такой в свое время, пишите в комментариях. Но вот прошло время, и специалисты дизайнерского бюро Acronym прекрасно знали, с каким именно новым устройством ROG они хотели бы сделать коллаборацию. И это ROG Flow Z13. Дебютировавший в 2022 году как самый мощный игровой планшет в мире, Flow Z13 сам по себе является невероятно универсальным устройством. Но дизайнеры Acronym сумели вывести его совершенно на новый уровень, совместно с нашей командой ROG. Воспользовавшись функциональными элементами своих существующих продуктов, ребята создали ROG Flow Z13 Acronym RMT02, еще более разноплановую и портативную модель. Вы только посмотрите на этот дизайн. Ну, у меня, если честно, прям особо и слов-то нет. Это выглядит максимально футуристично, прям массивно, стильно, очень непривычно, ну и, конечно же, впечатляет. Оно и неудивительно, потому что Эрлсон Хью имеет свою философию, свое видение, свои творческие идеи он из одежды переносит на наше устройства, которые как раз-таки основываются на военно-технологичной эстетике, техно-авангарде, спортивном комфорте, футуризме, минимализме, ну и функциональности. Ох, ребят, сегодня мы будем в основном много говорить про дизайн, детали и все тонкости данного устройства. Ну и, конечно же, про начинку тоже не забудем. Ну что ж, пожалуй, начнем с внешних параметров. Корпус оригинальной формы выполнен из прочного алюминия. На его задней панели расположены резиновые вставки, обеспечивающие сцепление с поверхностью при любом расположении планшета. А для предотвращения повреждений при случайных ударах или падении имеются резиновые уголки. Такое внимание к визуальным и тактильным элементам является визитной карточкой Acronym. А теперь и RMT02 как единственный в своем роде машины. Этот оригинальный корпус, изготовленный на высокоточном фрезерном станке, проявляет всю красоту алюминиевого сплава. Благодаря тщательной обработке в течение 352 часов с помощью множества различных инструментов на поверхности металла появляются необычные узоры. Последним этапом корпус анодируется, чтобы сохранить блеск алюминия и обеспечить защиту от коррозии. Сочетая философию функционального дизайна и авангардный стиль от Acronym с уникальным воплощением игровой платформы ПК в виде ROG Flow Z13, модель RMT02 задает новый стандарт мобильного компьютерного устройства. Эта уникальная машина создана для геймеров, продюсеров, авторов контента и всех цифровых кочевников, которые работают в буквальном смысле на бегу и не желают терять ни секунды своего времени зря. Как и оригинальный ROG Flow Z13, планшет RMT02 поставляется с отсоединяемой клавиатурой, которая дополнительно играет роль защиты экрана. Благодаря ей пользователь может полноценно поработать в мобильных условиях. Клавиатура отделана роскошной темной кожей, а ее клавиши имеют оригинальный вид, разработанный дизайнерами Acronym. Как всегда, у Acronym форма и функциональность неотделимы. Мне очень нравится, как выглядят клавиши. Вся эта палитра, сочетание цветов, таинственные символы, все эти детали передают дух Acronym и его нестандартный подход. Еще одним отличием устройства от других является продуманный ремень для переноски, разработанный командой Acronym, который поставляется в комплекте с устройством. И он тоже непростой. Во-первых, он многофункциональный. Его можно использовать для переноски планшета в руке или на плече, а можно присоединить ко всем 4 точкам крепления и взаимодействовать с планшетом на весу. Записывать заметки или рисовать с помощью стилуса. Это открывает новые возможности для продуктивной работы. А стилус, кстати, идет тоже в комплекте. Стилус выполнен в фирменном стиле Acronym. Что хочу еще
еще отметить. На самом деле, работа над данной коллаборацией велась очень долго. Для работы над дизайном RMT-02 сооснователь бюро Acronym Errolson Hugh привлек звездную команду экспертов, начиная с промышленного дизайнера и концепт-художника Фила Сандерса, известного по культовому костюму Железного Человека для Marvel Studios. Представляете? Его опыт взаимодействия с металлами дополнил художник Раф Рейни, который занимался в проекте вопросами эстетики, логотипов и стилевого оформления. А многофункциональный ремень для переноски разрабатывал дизайнер Брэндон Смит. Возглавлял команду Род Чун, креативный директор из Лос-Анджелеса, который имеет давнюю историю сотрудничества с Хью и бюро Acronym. Вместе они взялись за многолетний проект, целью которого было создание поистине уникального устройства. Состав, конечно, крутецкий вышел. Мне понравилась цитата Эрлсона Хью по поводу работы над этой коллаборацией. Цитирую: «Мы пытаемся переосмыслить то, как можно взаимодействовать с окружающим миром, используя это устройство. Делать вещи по-новому. Мы выбрали партнерство с Republic of Gamers из-за их восприимчивости к новым идеям. Они были готовы зайти в область неизвестного, и у них были знания и умения, необходимые для реализации этих идей». Вот, а я вам всегда говорю и всегда буду говорить, что наш бренд не боится экспериментировать и открыт к совершенно новым решениям, что с точки зрения конструктивных особенностей, так и с точки зрения дизайна. И это очень здорово. Честно говоря, лично мне все это приходится по вкусу. Итак, едем дальше. Встроенная откидная подставка позволяет легко трансформировать RMT-02 в традиционный ноутбук с горизонтальной ориентацией экрана, которая будет идеальной для игр, работы и просмотра контента. Уникальной особенностью модели RMT-02 является возможность использовать эту же подставку для вертикальной ориентации экрана. Это единственный Z13, который можно применять без рук в обоих вариантах. А чтобы пользователь уверенно держал устройство на бегу, на его корпусе размещены резиновые вставки, скошенные под углом 45 градусов. При мобильном образе жизни важно иметь возможность быстро и эффективно перевозить все необходимые аксессуары. Поэтому для транспортировки кабелей, стилуса и 130-ваттного зарядного устройства с разъемом USB-C, который поставляется в комплекте, предлагается водонепроницаемый чехол, выполненный в том же уникальном стиле, что и сам планшет. К слову, сам ноутбук и некоторые его аксессуары поставляются, смотрите, вот в таком вот чехле. Он очень, скажем так, интересный, нестандартный, в духе Acronym. И это чехол, вот эти вот деления наполнены воздухом, и, собственно говоря, сюда вставляется сам ноутбук. Этот чехол служит некой защитой, ну и, соответственно, стильным аксессуаром. И в таком же чехле, только поменьше, лежал блок питания. Ну, собственно говоря, даже тут творчески подошли к данному вопросу. Класс. А пока дизайнеры Acronym создавали уникальное устройство, которое бы приковывало взгляды окружающих, наша команда ROG оснащала его самым лучшим железом. Благодаря флагманскому процессору Intel Core i9-13900H планшет предлагает высочайшую производительность и в рабочих, и в развлекательных приложениях. Впервые в планшете игрового класса устанавливается видеокарта NVIDIA GeForce RTX 4070 для ноутбуков. Она будет способна справиться даже с самыми требовательными играми из вашей коллекции. Также на борту установлено 32 гигабайта оперативной памяти LPDDR5 с частотой 5200 МГц и твердотельный накопитель емкостью в 1 терабайт с интерфейсом PCI-Express 4.0. Кстати, специалисты ROG активно взаимодействовали с опытными художниками и дизайнерами команды Acronym по вопросам технического оснащения и учли мнение этих специалистов о том, какой должна быть идеальная машина для творческой работы. Отборное железо требует соответствующего дисплея, поэтому RMT-02 оснащается передовым 13-дюймовым дисплеем ROG Nebula формата QHD. Благодаря соотношению сторон 16:10 экран даст больше пространства для приложений, будь то программа для обработки музыки или обычный веб-браузер. Высокая частота обновления в 165 Гц и низкое время отклика в 3 миллисекунды гарантирует четкость при отображении динамичных игровых сцен. Благодаря дисплейному мультиплексору и технологии NVIDIA Advanced Optimus планшет может автоматически переключаться между встроенным графическим ядром для экономии заряда аккумулятора и дискретной видеокартой для повышения графической производительности. Цветовой охват дисплея составляет 100% DCI-P3, а пиковая яркость достигает 500 кандел на квадратный метр, поэтому любой контент будет выглядеть на нем максимально ярко и красочно. Ну и в качестве охлаждения внутри планшета установлена испарительная камера, которая обеспечивает большую площадь контакта с системными компонентами по сравнению с обычными тепловыми трубками. Поэтому тепло эффективнее отводится от центрального и графического процессоров, а также и от видеопамяти. Охлаждение вообще одна из главных сложностей при проектировании игровых ноутбуков. Я неоднократно об этом говорил и буду говорить. И наши инженеры ROG постоянно ищут способы его улучшить. Результатом их поисков стало применение жидкого металла Thermal Grizzly, который эффективнее передает тепло от процессора к кулеру. В зависимости от конкретного чипа его преимущество над традиционными термопастами может достигать
13 градусов. Более низкая температура позволит процессору дольше работать на повышенной частоте, а вентиляторам вращаться на меньшей скорости. ROG Flow Z13 RMT02 – мощное устройство и само по себе, но будучи членом семейства Flow, планшет также поддерживает линейку графических док-станций под названием ROG XG Mobile. Вообще стоит отметить, что вместе со всеми устройствами Flow в 2023 году была выпущена новая модель графической док-станции XG Mobile. В комплекте с данным планшетом ее не было, но у нас вот есть отдельно дока, сюда вот ее поставлю, чтобы вы могли на нее посмотреть. Вот так вот она компактно выглядит. И самая продвинутая версия оснащается видеокартой NVIDIA GeForce RTX 4090 для ноутбуков с максимальным термопакетом 175 Вт. При этом ее вес составляет всего 1,3 кг. Размер сравним с обычной книжкой. Кроме того, такая док-станция предлагает дополнительные порты, видеовыходы, проводную сеть, USB-порты. Это позволит моментально превратить планшет в полноценную геймерскую станцию, не уступающую по своим возможностям стационарным ПК. Ее легко взять с собой, чтобы в любой момент наделить ультракомпактное устройство Flow графической производительностью на уровне самых современных настольных геймерских ПК. А сам планшет наделен современными интерфейсами. С одной стороны находится USB Type-A, 3,5 мм комбинированный аудиоразъем, а также регулятор громкости и кнопка питания. С другой стороны USB-C и специальный разъем для подключения док-станции XG Mobile. Ах да, ну и самое главное, чтобы приобрести такую версию планшета, вам придется поохотиться, ребят. Нужно понимать, что это лимитированная версия и не везде она будет продаваться. Вам нужно рассматривать США, страны Европы или Азии, а в СНГ, к сожалению, данный продукт продаваться не будет. Таковы реалии. Но как бы там ни было, к нам вот на студию попал данный экземпляр, и мы эксклюзивно решили снять специально для вас, наших зрителей, обзор, чтобы вы могли ознакомиться с таким крутым устройством поближе. Мы все-таки все с вами фанаты Republic of Gamers, и пройти мимо такого эксклюзива не могли, чтобы порадовать вас через экран и самим насладиться обзором этого устройства. Уверен, вам было интересно посмотреть на данную модель. Она действительно уникальна. Ну а я вам говорю, до новых встреч. Спасибо большое за просмотр. С вами был Никита, это Republic of Gamers. Оставайтесь с нами. Впереди у нас, как и всегда, много интересного. Пока.